В эфире субботний выпуск новостей из Сапшала, и с вами я, Рада Чачава. Здравствуйте! Мы расскажем вам о самых значимых событиях этого дня. Сегодня в выпуске. Всемирный фестиваль молодежи завершил свою работу в Сочи. Дело мечты. Профессиональный путь молодого кондитера из Сухума. Торжество искусства. Пленэр «Древние стены» прошел в Новом Афоне. В Сочи завершил свою работу Всемирный фестиваль молодежи, который проходил на федеральной территории Сириус с конца февраля до 7 марта. В глобальном мероприятии приняли участие 20 тысяч участников из более чем 100 стран мира, в том числе из Абхазии. О фестивале, о наших участниках и о том, какие впечатления они привезли из Сочи, смотрите в нашем материале. Говорить на разных языках, но об одном – о мире, понимании, процветании, радости, начинаниях и больших планах на будущее. Именно это объединило тысячи молодых и ярких ребят, приехавших со всех концов света на солнечное побережье Черного моря, чтобы найти то, что их объединяет – дружбу, схожесть общечеловеческих ценностей, тягу к знаниям. Делегация из Абхазии приняла участие в фестивале в составе более 100 человек. Молодые, инициативные, яркие, умные, талантливые ребята принимали участие в множестве мероприятий, посещали лекции и встречи с известными спикерами, выигрывали в конкурсах и интерактивных играх, знакомились и дискутировали с участниками из других стран. Как захожий богомолец, я смотрю твои поля, а в низеньких околиц звонно чахнут тополя. Пахнет яблоком и медом, по церквам твой кроткий спас, и гудит за карагодом на лугах веселый пляс. Побегу по мятой стежке неприволь зеленых лех, мне навстречу, как сережки, прозвенит девичий смех. Если крикнет рать святая: «Кинь ты, Русь, живи в раю!» Я скажу: не надо рая, дайте родину мою. На площадке фестиваля была представлена не только обширная образовательная, развлекательная и культурная программы, но и полная свобода выбора. Каждый сам составлял актуальный для себя список лекций, встреч или же дискуссионных площадок. Из более чем 850 мероприятий участники фестиваля могли самостоятельно выбирать то, что ближе им по духу или интересам. От содержательных встреч с именитыми актерами, политиками, до марафона и интерактивных игр и дебатов по самым разным темам. Как отметили участники из Абхазии, порой выбирать приходилось с трудом. Хотелось, как говорится, объять необъятное и успеть везде. На самом деле очень сложно выбрать что-то самое интересное, потому что очень много классных мероприятий. Иногда они даже пересекаются и приходится вставать перед выбором. Но лично для меня таким вот из последних лекций, которые я посетила, это лекция Татьяны Черниговской. И вот там, где у нас была возможность также выступить, задать какой-то вопрос. Из мероприятий, которые проходили, старался посетить почти все, на которые успевал. И важно отметить одно из ключевых, которых, я считаю, произошло. Мне удалось сегодня попасть на мероприятие «Круглый стол по международному молодежному парламентаризму». На данном круглом столе было представлено около 30 стран. Это страны мирового уровня, в котором были представители не просто депутаты молодежных парламентов, а депутаты высших законодательных органов тех республик и стран, которые присутствовали на данном мероприятии. Там проходил круглый стол. К сожалению, мы поздно были уведомлены об этом. Спонтанно попали на это мероприятие. Удалось добиться слова, и абхазское слово там прозвучало. Возможность познакомиться с представителями других стран, разнообразных культур, рассказать о своей родине, поделиться мнениями, расширить горизонты узнанного и, конечно, донести до новых друзей правдивую, достоверную информацию о нашей республике. Пожалуй, одна из главных возможностей фестиваля. Наша делегация, порядка 100 человек, это представители молодежные из самых разных сфер. Для нас очень важно говорить о себе, рассказывать о своей культуре, о своей стране, показать и остальным странам, и их представителям, что Абхазия – это суверенное государство, которое может и должно принимать участие в подобного рода мероприятиях. Мы и наши представители активно участвуем в беседах, активно
задаем вопросы спикерам. Мы регулярно испытываем на себе политику двойных стандартов. И, соответственно, подобного рода площадка с участниками 20 тысяч человек – это замечательная платформа для того, чтобы заявить о себе. Это уникальная возможность, потому что здесь ресурс, основной ресурс человека – это другой человек. Он может тебе рассказать такие вещи, о которых ты никогда не докопаешься в книгах, ты не будешь лазить в интернете и искать эту информацию. Ты можешь просто познакомиться и узнать о другой стране, о другом регионе России. На самом деле фестиваль — это прекрасная возможность познакомиться как можно с большим количеством делегаций, в том числе и иностранных, рассказать об Абхазии, познакомить людей с нами и доносить правдивую, достоверную информацию. Формированием списков участников организации и сопровождением делегаций из Абхазии занимался Государственный комитет по делам молодежи и спорту во главе с председателем Таращем Хакба. Как рассказал Идрис Караасман Оглы, начальник молодежного отдела Госкомитета, абхазская делегация ярко и исключительно положительно проявила себя на фестивале. Результаты поездки, честно говоря, превзошли наши ожидания. Одним словом могу сказать, грандиозно. Все прошло. Молодые люди имели возможность найти на этом фестивале все, что их интересует. И я думаю, что нашей молодежи удалось в полной мере окунуться в эту невероятную атмосферу, и каждый из них смог найти то, что ему интересно. Делегация проявила себя с очень хорошей стороны. Хочу поблагодарить участников наших, всех делегатов. Хочу также сказать, что в составе нашей делегации были несовершеннолетние. Это от 15 до 17 лет. Они себя в том числе показали очень хорошо, как воспитанные, то есть в национальном нашем духе себя вели. В общее количество нашей делегации 105 человек было. О Всемирном фестивале молодежи можно говорить очень долго. И наверняка все причастные запомнят столь масштабное событие на всю жизнь. Расширенный репортаж о фестивале, о наших участниках и о том, какие впечатления они привезли из Сочи, смотрите в эфире Абхазского телевидения в ближайшие дни. Рада Чачава, Лилиан Маршан, Абхазское телевидение. 183 аппарата для майнинга выявили в Сухуме. Аппараты были обнаружены в ходе реализации оперативной информации с сотрудниками Таможенного комитета Абхазии и СГБ в автомобиле под управлением гражданина Куркунава. Выявленные аппараты предположительно принадлежат гражданину Абхазии Гулия. Их суммарная потребляемая мощность электроэнергии может достигать 600 киловатт. По предварительным оценкам, стоимость аппаратов составляет около 29 миллионов рублей. Материалы дела направлены в отдел дознания и таможенных расследований ГТК. Международный конкурс «Пленэр. Древние стены» в первую неделю весны собрал более сотни живописцев из Абхазии и разных регионов России. Пленэр организован Международным союзом педагогов-художников. Оценило работы участников профессиональное жюри. Лучшие картины отправятся на выставки в Россию. Подробности в репортаже Гугуцы Вардания.
Край, что дарит вдохновение. Так многие известные художники отзываются об Абхазии. Талантливые живописцы не упускают возможности запечатлеть страну души на своих полотнах. Поэтому не случайно вот уже на протяжении 3 лет в республике проходит международный конкурс «Пленэр». В этом году он получил 2 названия – «Древние стены» и «Страна души». В нем приняли участие более сотни человек из Абхазии и разных регионов России. Живописные пейзажи со смотровой Афонского монастыря, очертания храма, древняя архитектура стали основными мотивами для написания картин. Я рисую гуашью новый Афонский храм. Но я рисую, вот там ворота есть и вот эту часть. Я рисую пейзаж с частями здания архитектуры. Пленэр организован Международным союзом педагогов, художников, и еще одной его задачей является ознакомление детей и педагогов с культурой, историей и традициями народов. Поэтому в рамках конкурса его участники посетили одни из самых живописных мест в республике – Рицинский заповедник, этнопарк Апсны и Новый Афон. Это благословенная земля, очень богатая на красивые, очень пейзажные виды, на архитектурное наследие, на культурное наследие. Вот и педагогам и детям очень нравятся эти мотивы. В этом году у нас замечательное сотрудничество с Рицинским реликтовым заповедником, потому что они нас пустили к себе в гости. И мы проводили там очный конкурс, и работы этого конкурса поедут по всей России. У нас будет передвижная выставка. Это вот такой большой эколого-творческий проект. И вот для нас такие виды сотрудничества очень важны. В этом году мы подписали уже как общественная организация, как Союз педагогов-художников, мы подписываем соглашение с Министерством просвещения Республики Абхазия для того, чтобы этот проект был уже закреплен на более высоком уровне. Вот такая серия пленэров, потому что это и культурные, и образовательные, скажем так, проекты, которые помогают и содружеству педагогов и детей, потому что здесь участвуют и абхазские дети, и для нас тоже это очень важно. И в том числе распространению вот этого прекрасного образа Абхазии в регионах России. Для нас это очень важно, потому что нам хочется показать какое-то прекрасное, красивое место и какие добрые, душевные здесь люди. И чтобы люди чаще всего приезжали на пленэр. Вместе с юными художниками в пленэре принимают участие их наставники. Направлять и открывать новые грани красок для своих подопечных – основная задача педагогов. Одной из главных целей является повышение профессионального мастерства преподавателей изобразительного искусства. Кстати, пленэр длится около недели, и каждый вечер профессиональное жюри выбирает лучших. Вы знаете, это настоящий художественный спор, что такое хорошо в искусстве, что такое плохо, чему мы научили, что могут наши ребята. И они очень стараются. У нас каждый день есть победители по определенному заданию. А задание носит образовательный, учебный характер. Но учебное это не значит научиться рисовать только то или что, а уметь понять, уметь создать художественный образ. А что такое художественный образ? Это переживание жизни, это умение ее видеть, это умение что-то интересно рассказать о том, что ты увидел, а значит понять это. Поэтому у нас очень серьезная, очень глубокая работа и для их педагогов. Каждые несколько человек, приблизительно 10-12 человек детей имеют своего педагога, который их привел. И для него, для педагога-художника, это тоже повышение квалификации. В пленэре вместе со своими педагогами приняли участие 11 абхазских юных художников. Все они получили дипломы участников. Мы приехали из Гудауты, чтобы поучаствовать в конкурсе. Приехали с ребятами. У нас такое задание, нужно нарисовать архитектурный элемент с элементом озера. И мы думаем, мы справимся. Желаю всем удачи. Мы в Афон приехали с ребятами из Гудауты. Там мы обучаемся, подготавливаемся к поступлению в университет. Сюда мы приехали на конкурс в Новый Афон. Здесь в конкурсе также участвуют ребята из России. Нам дали задание нарисовать архитектурный пейзаж с элементами озера. Я думаю, что будет очень интересно. Желаю всем удачи.
Анзор Сакани, председатель представительства Международного союза педагогов-художников Абхазии, делится, что подобные пленэры – это большой опыт, а еще общение с коллегами. Это, можно сказать, как праздник. Сюда приехали юные художники со всего концов России. И видят разные регионы, разные, может быть, подходы, видят, как друг друга смотрят, как работают. Это прекрасно. Лучшие картины об Абхазии отправятся на различные выставки по всей России. Кстати, дождливая погода работе пленэра не помешала, ведь, как отметили живописцы, дождь не повод не рисовать. Гугут Савардания, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение. Говорят, лучшая работа – это хобби. Героиня нашего следующего репортажа сумела превратить любимое занятие в профессию. Ксения Сатина очень молода, но уже нашла дело по душе. Кондитерское дело увлекло Ксению с самых ранних лет. О пути к мечте молодого кондитера, превратностях профессии и многом другом расскажет моя коллега Алика Трапш. Пожалуй, самая сладкая профессия в мире – это профессия кондитера. Хорошие кондитеры востребованы везде и всегда, так как практически ни одно торжество не проходит без вкусной выпечки, и спрос на эту специальность всегда стабилен. В Абхазии немало людей, кто освоил профессию кондитера, превратив хобби в стабильный бизнес. Именно к таким профессионалам относится Ксения Сатина из Сухума. Девушке неполных 18 лет, но несмотря на юный возраст, она довольно-таки хорошо зарекомендовала себя в профессии. Первый свой заказ на выпечку торта получила в 14 лет. Я испекла первый свой торт трехэтажный своей подружке на день рождения. И с того дня я потихоньку начала печь там подружке, знакомым и тому подобное. И вот поступил первый заказ. С этого первого заказа у меня пошло... Я не обучалась в помощи YouTube, Instagram и тому подобное. Свой первый мастер-класс я прошла в прошлом году. Это по ярусным тортикам. Мне нужно было, чтобы я знала, как эти ярусные собираются. Вот, я прошла, в основном я все сама. Все с интернета, кто-то что-то подскажет, не понял. У Ксении в сети Instagram личная страница, где она делится своими работами, и аудитория ее насчитывает более 11 тысяч. Бисквитные торты, бенто-торты, клубника в шоколаде, десерты моти, капкейки, трайфы, медовые пирожные и многое другое в ассортименте молодого кондитера. Но за всей этой красотой стоит долгая, тяжелая, кропотливая работа. Я вчера собрала этот тортик. Вот, сейчас мне нужно будет его выровнять, а затем попозже его украсить. Внутри у нас шоколадный бисквит, вишня и банан. У нас торт изготавливается 3 дня. Вот. В первый день мы выпекаем бисквиты, подготавливаем начинку. Второй день мы тортик собираем, чтобы он стабилизировался. На следующий день мы его выравниваем, декорируем и отдаем. Ксения печет торты и десерты на дому. В будущем девушка планирует расшириться и открыть свою кондитерскую. В среднем в день она выпекает 2-3 больших торта. Большой спрос и на маленькие бенто-торты. На их изготовление у Ксении уходит всего лишь час времени. Конечно же, перебои с электричеством не могут не сказаться на работе, говорит она, но тем не менее всегда старается уложиться в сроки. Молодой кондитер признается, что в работе бывают и стрессовые ситуации, но несмотря на все трудности, Ксения не представляет себя в другой профессии. Все хорошо, ты собрала его, на следующий день ты просыпаешься, а с ним горе. Он либо у тебя не стабилизировался, либо у тебя там, не знаю, какая-нибудь партия сливок, попалась, а не та. Я должна была давать заказ в час, я начала выравнивать торт в 12, я понимаю, что у меня торт вот так вот съезжает, я не знаю, что мне делать. Я попросила, чтобы чуть-чуть подождали, чтобы я исправила ситуацию, я начала его исправлять, он у меня не справляется. Я психанула немножечко и побила торт. Это в прямом смысле, я его взяла вот так и сделала. В итоге все, что у меня было под рукой, я бегом собрала еще один новый торт, я его выровняла, я его украсила, я его отдала.
В течение какого времени это? Час. Есть моменты, где у меня все подготовлено, есть бисквиты, есть начинки, все, а есть, где я не успеваю, мне срочно нужно печь. Поэтому ситуаций очень много таких. Есть, которые люди понимают, что тяжело, а есть, которые не понимают. Когда очень большой поток заказов, и ты очень сильно устаешь, что у тебя вот сил просто нету встать и покушать даже. Я задумалась, что я больше не могу. И та ситуация с тортом, которая подвела меня, я сказала, я первый и последний раз собираю торт, но, как видите, на данный момент я это все равно делаю. Ксения Сатина в прошлом году окончила Сухумский многоотраслевой колледж по специальности повар-кондитер. Прошла курсы для кондитеров в России. На сегодняшний день сама уже обучает и имеет 2 учеников. Конечно же, во всех начинаниях ее поддерживает семья. Останавливаться на достигнутом девушка не собирается. В этом году у меня будут кардинальные перемены, и для меня это будет что-то новое, не только для меня, и для всех моих родных и близких, так как мне хочется чего-то нового, я хочу все испытать, поэтому в этом году я немножечко отойду от своего места рабочего. Это небольшое будет заведение, где я буду работать. Но также я не буду прекращать работу дома, то есть я буду это все пытаться совместить. И также есть планы по курсам. Это, если будет по возможности получаться, то для некоторых, кто захочет, я буду на той кухне уже, где буду работать, буду какие-нибудь, буду какие-нибудь мастер-классы, что ли, проводить. В настоящее время Ксения изготавливает сложные 2-3-ярусные торты. Особого внимания заслуживает и оформление ее сладостей. Заказы на изготовление свадебных тортов молодому кондитеру поступали, но пока что Ксения не берется за них. Говорит, только после специального обучения примется за работу. Идей и планов у девушки немало, а мы желаем ей творческого вдохновения и удачи. Алька Травшка, Мила Джопуа, Абхазское телевидение. Политсовет партии Айтайра обращается к соотечественникам, являющимся гражданами Российской Федерации, принять активное участие в выборах президента России, которые пройдут в нашей республике 17 марта. В этот день будет выверен дальнейший курс развития России, ее место в современном мире, а это и будущее нашей страны, говорится в обращении Политсовета партии к соотечественникам. На этом наш выпуск завершен. Оставайтесь на нашем телеканале. Всего вам доброго. До свидания.